Эвакуировать было тяжело на одеялах, а. там часы всех начали одеяло. Уже настолько усталость, я вот так вот беру, тут автомат, и замкомандир у меня выскакивает с рук одеяло. Хорошо, же бронежилет и каска, что мы его еще больше... Еще и голову мы, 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 не разбили. Короче, по этому поводу я могу дополнить. Я вроде как вышел без 300. Замкомандир на плечах донес, короче, порвал себе миниски. Сейчас мне будут делать операцию, я переживаю, что... Все будет было получше. Ничего не Такой дупы вышел ведь какая колени. операция. Колени это серьезные моменты. Конечно. И уже вы думаете, не см, я так вот, говорю, Господи, хоть бы тачку найти. И мы останавливаемся передохнуть, я поворачиваю голову. Тачка, тачка вот дворе стоит. Ну как это не чудо, Господи! Да, я да, потом их нашел, у нас везде было везде уже три тачки, где. велосипед, велосипед да, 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 Наверное, да. Вот, когда командование видело сверху, как мы, ну, оно было, конечно, не очень смешно, я, ну, потом как уже, вот, знаете, ехали медведи на, на велосипеде.